Просто слышим, там пытались штурмовать, что-то не получилось, там пытались по штурмовать. Ну, ну вот, и как между собой, опять, наверное, на мясо кинули, ну, как говорим. Ничего не взяли, просто людей положили и все. Умашиваются такие потери, что вообще не говорят, потому что тут вот только на одном небольшом участке вот такие вот людские потери, Она нам то фронта здоровый. Как меня кинули на мясо, я не хочу так, что, Просто иди и все. Зашел, зашел. Посылаю, проверить, заминировано или нет, где там бля, мины, где там птички, не птички, откуда вылетит. Ну, это как наживка получается. Я не... Зачем? Я не, не раб вроде такой, чтобы мной что-то проверять. Вы можете, вон у вас инженеров техников, пожалуйста, посылайте технику. А вы жалеете технику, а людей не жалеете. Человека тяжелее вырастить, чем вот эту технику построить. Им человек, по-моему, дешевле. Но мне жаль, что так вот Россия поступила, что бомбит города мирные украинские. Мне очень жаль, конечно. Я сожалею, что я даже я сюда пришел по таким вот, как это сказать, пропагандой такой, вроде нездоровый. Говорят, там у нас одно по телеку. И думаешь, блин, действительно, там насилие, насилие такое, оно когда сюда приходишь. Вроде нет нифига, все нормально, вроде живут. И как нам говорили тоже, там русский типа язык запрещают, но смотрю, на русском разговаривают уже люди ничего. Никто не притесняет, вроде все нормально. Не говоря слово война, по телевизору ну, не было такого. Все, только спецоперация и все. что война идет, не говорят даже такого. Ну они же говорят, что нацисты, конечно, нацисты, вот это все. Лучше сидите дома, конечно. Но нет смысла в этой войне вам ехать инвалидами лестниц. Это в лучшем случае станешь. Или можно вообще остаться в сырой земле и все. Ну, крымчанам, я бы сказал, что лучше вот сидите в Крыму. <coughs> Нас никто не притесняет ничего. Вы сидите и не рыпайтесь. Просто спокойно. Даже не думайте ехать на войну. Ну, нет смысла в этой войне просто. Это. Сожалею я, что пришел сюда. Конечно, есть сожаление. Так вот, если бы время отмотать, вообще бы не подписал. Смысл бить тут? Ни танков, ничего ж не стоит же. Вот это я тоже не понимаю. Ты видишь, по-любому же спутники видишь, что город живет своей жизнью обычные люди. На работу, в школу, там туда-сюда. Террористы, наверное. Ну а как? Конечно, Скайла промахнулись. Да, координаты не те случайно. Но ну, тоже ж... ракета прилетела. Ну, это же тоже там же... Ракета не дураки, что управляют правильно. Тоже люди, которые знают, куда она может прилететь и какой беды натворить. Значит, получается... Или специально она, скорее всего. Ну, более вот, в космический век наш. ну Видишь ты же со спутника даже, что вот люди ходят, все видно тебе. Зачем туда бить? Я вот. сразу под суд таких людей. Ну и воевать я больше не пойду. Лучше тогда уже в тюрьму садят. Блин. Опять то же самое. Ну что, пошлю, скажут на мясо. Ну а смысл? Можно было тогда не возвращаться с первого задания оттуда.